Это костер наш. 9-й час, тут Андрюха Олег. А вас видно? Ладно, видно нас. Ты охуел, ты дрочила. Дрочила. А я папе покажу. А Глеб курит. Да он знает. Ну и чё? Да, Олег тоже курит. Сигареты прятал. Олег курит тоже. Ну, сигарет тоже прятал. Да? Да. Ну, правильно делаешь, что он тебе пизды даст. А он, я бы сказал, что ты куришь. Да? Я говорю, Олежка наш курит. Слушай, чем пахнет нахуй? Костром. Хуйней каком-то. Костром пахнет, где ты Тебя ходишь. семечки загорятся нахуй. С пылу жара хочешь? Да ну ебать. Блять, речку жалко не видно. Блять, ноги, какой смысл я купался нахуй? Я ебу, что ли, блядь? Нахуй ты купаешься. А, я, кстати, кулак разбил. Где? Блять, уже нету.